Говорите. Какой ударить, чем ты помог? Ой, дура. Видал? Ты описался, нет? Вызываем. Не обижайся. Тихо. Сигналим. Вы что, охуели, что ли? Вы что, охуели, ребята? Ёбаный по голове. Ой. Ладно, нас уже вроде 2 зверя напали. Ты видел, что произошло? Два же Штрауса, два фантома, два Микки Мауса, все как всегда. Дебил, блядь. Потому что все равно интернет-то нет. Опа. Ничего себе. Ну один в другого въехал и поехал дальше, что ли? Да чё, Нет. он остановился? Остановился? Нифига. Это компиляция под названием Undersidal 3, часть 2, в которую вошли работы всех самых сильных нейрофонт-музыкантов постсоветского пространства. Ёбаный в рот, бардак. Ёбаный в рот. То через пидора, блядь, зеленое світло. Ты, сука, дебил, нахуй. Хо-хо-хо-хо! Ты слушай, ну когда за клубнику начнут торговаться, это уже перебор пойдет. Ты долбоёб, а? Ты что за дурак такой? Блять, а всегда... Ой, блядь, дебил. Крестюша. Крестюша, потерпи, моя маленькая. Есть какая смена, знаешь, может есть нагловатые, блядь, где-то может не долили, блядь, тоже бензин. Куда не долили? Ты полный бак под завязку я набирал. У меня там литров 10 было, блин. Ёб. Он разбил, ебал. Нихи он Ебашился. Эй, шайтанама, блядь. Ты смотри, без номеров убегает. У меня сзади стоит, надо ему телефон оставить хотя бы. Эй, шайтанама. Блядь, пьяный что ли? На следующем повороте налево, в проезд Пятый Нагорный. Вот и все. Умер человек, да?
куда? Что, помогать пойдем? Ты куда? Пиздец нахуй. О, это как называется? Самодельный, да? Дима, это самодельный? А? Нет. Видишь, какой важный. Гоняет, подрезает, сигналит. Врезались, блядь! Капец! Слушай, я в аварию попала. Не знаю, сейчас придешь, спросишь, блядь, соскучился или нет. Ёп. Что за нахуй, блядь, а? Ну мы живы же-то. Мы живы-то живы. Ну это уже конечно. Ты, наверное, гонщиком будешь, да? Да. Будем там участвовать, побеждать.